Приветствую, дорогие друзья, коллеги, партнеры, которые занимаются MLM бизнесом. Сегодня у меня невероятная честь беседовать с мастером, с профессионалом индустрии MLM, с Брониславом Храпкиным. Человек, который помогает десяткам, сотням, тысячам людей сразу стать успешным в этой индустрии. И сегодня мы с Брониславом поговорим на вопросы, что такое MLM и как действительно осознать, наша индустрия невероятна. Здравствуй, Бронислав. Здравствуйте. Рад тебя видеть. Если позволишь, сразу перейдем к нашей беседе. Бронислав, сколько лет вы в MLM и как вы пришли в MLM? Можно маленькую историю? Ну, конечно. Впервые я узнал о том, что есть MLM в 80-м году. Вот и только потому, что мне было очень нужно купить парфюмерию. Потому что, приехав с Африки, приехал сюда в отпуск спустя 2 с лишним года и проверился и стал инвалидом первой группы без права работы. Так, веселая история. В 1979 году мне было еще 40 лет. Вот когда тебя жизнь заставляет задуматься, а как же дальше? У тебя есть семья, у тебя есть финансы, которые ты заработал за 2,5 года. А кому это? Еще машину, я помню, Волгу взял и так далее. Кто будет ей править и вообще как жить дальше? Потому что как-то на то пособие, которое платит нам государство, имея вот эту кошелку потребительскую, конечно, не проживешь. А перед этим я поехал в качестве заместителя генерального директора Бокситстроя. Вот такая вот организация полувоенная, и это было очень ответственно. Приходилось заново переучиваться. А раньше я отвечал за все всесоюзные стройки страны. Бронислав, вы легенда бизнеса и предпринимательства, потому что у вас был один из первых кооперативов Советского Союза в Москве. Да, это тоже история. Меня прям переполняет это чувство. Первый раз все было хорошо. Казалось бы, это ясно, надо было лечиться, делать что-то, потому что оказалась такая болезнь, но это сравнимо с эболой, только еще хуже. Представляете, в 40 лет инвалид первой группы без права работы. Надо ходить, получать эту пенсию. Это было оскорбительно. Так же, как, вот, знаете, ветеран труда, уже такой старый или что-нибудь. Но жизнь пошла. И когда проверилась моя жена, мне оказался лимф грануломатоз. 2 инвалида на 73 человек. Это много было. Я решил что-то как-то сгладить это. Пошел в магазин «Березка». У меня были эти чеки ВТБ. И я пришел и говорю, а где у вас косметические? Она не пользовалась никогда. Все, вот, еще такие были молодые, интересные. Она была редактором газеты, техническим, художественным, выпускающим, с художники, закончив там, все. А тут вот такой раз и все обрывается. Это барокамеры, это все. И ребенок у меня на руках. И вот когда очень трудно, надо что-то делать. Означает ли это, что в MLM-бизнес приходят люди и добиваются успеха, хочу добавить, когда есть сложности в жизни. Ты понимаешь, в чем дело? И здесь всегда мы говорили, если у тебя нет трудностей, надо их приобрести.
возможно, за деньги. Потому что жизнь так складывается. И я пришел и говорю, а что-нибудь есть? А он говорит, есть отдел, идите. И я в первый раз увидал витрину, на которой было, ну, я же приезжал, я же был в Дакаре, Африка, туда-сюда, мы ездили уже. Мы видели парфюм, и я говорю, мне вот это, и все по одному. Взяли большую корзину, и они уже загорелись глаза, очень интересно. Ну, сейчас вот купит на такую сумму. Я подошел к кассе, она говорит, касса, платите, пожалуйста. Я открываю свое портмоне, или как раньше по-другому говорили, да, а он пухлый. И стал вынимать. Она говорит, а вы знаете, мы не можем вам товар, не продукцию, а товар отпустить. Это... Я говорю, почему? А у вас надо с полосой «Д», дипломатической. А в это время решался вопрос, чтобы я перешел на дипломатическую и был помощником эконом-советника и эконом-советником потом. Вот видите, жизнь какая, правда? Я говорю, а как же так, мне очень нужно. И говорю, ну нет, так нет, значит. Я знал, что есть еще березка. Вот интересно все-таки, правда? Конечно, Бронислав. И вот эта встреча, я вспоминаю, хочу немножко зрителям рассказать. Одно из первых знакомств, оно произошло в Академии лидерства Софьи Марк Атласов. Но одна картина, которую я запомнил, вот это сколько лет прошло, не знаю, 20 лет или сколько, когда вы еще были в компании Herbalife, и вы были мировая звезда, и всегда и остаетесь, конечно же. Но вот это ваш жилет со всеми значками показывал сильную приверженность к нашей индустрии. Что для вас MLM-бизнес? Ну, MLM для меня очень много значит. Бизнес не значит ничего. Потому что, оказывается, приходят компании прямых продаж с элементами сетевого бизнеса, а бизнес не наш, а работодателя. И если ты правильно выбрал свою компанию, то это стоит недорого войти вот туда. И за этот вход мы получаем уже профессию в этой компании, и специальность, и работу, как так, если нравится слово «работа». Мне она не нравится, потому что работа от слова «раб». И я буквально за 149 рублей, когда пришел в эту компанию, я стал начальником негласно, начальником отдела собственных кадров. И это определило направление, что делать. Мухи отдельно, котлеты отдельно. Вот здесь все и началось. Раз я должен, как они говорили, только рекрутировать и продавать, надо было знать, что такое продажи и что такое рекрутирование. Я понял, что никогда не буду говорить слово рекрутирование, это заламывание рук. А продавать – это монотонная работа, конвейерная работа, все люди одинаковые. А как оказалось, что люди-то все разные, к ним нужен подход. И не случайно те люди, которые говорят, что мы бизнесмены, это неправда. Потому что, оказывается, бизнесменов у нас в стране еще нет. Не родился класс бизнесменов, готовыми стать меценатами и делать страну нашу вот такую вот, когда ты становишься не дистрибьютором, не консультантом какой-то компании, а становишься личностью. Потому что назвать нас могут все по-разному. Но мы, оказывается, с вами все люди одним названием. Мы с вами идем и говорим. Так же, как Христос, правда? Со своими товарищами.
Мне очень, откликается вот идея, идея, что когда мы приходим в сетевой бизнес, мы должны четко осознавать, что что бизнес это у собственника, а у нас это ремесло, дело. Если ты ничего материально не вложил вот в свою компанию, она не твоя. Я думаю, что сейчас тысячу людей скажут: Бронислав, как? Это часть моей компании. Но я, как Игорь Жабин, могу сказать, у меня было в жизни несколько проектов, не совсем по моей ситуации, потому что в какой-то момент мне говорили как лидеру: ты дистрибьютор, но ты никакого отношения к компании не имеешь. Поэтому, Бронислав, следующий инсайт. Выбор правильной компании. Мы все в замечательных компаниях. Какие рекомендации по выбору компании, в принципе? Ну, во-первых, это не должно стоить много. Кит, то есть вход в компанию не должен дорого. И если ты за 149 рублей платишь и входишь в компанию, известную на весь мир, она, правда, еще была миллионная, даже не помню, дотягивала она или нет, когда пришла в Россию. Она все время думала, прийти, не прийти. И тогда родился план. А дальше-то что? Куда она стремится? И мы в компании в любую приходим, и мы играем в эту игру по правилам компании. Так, как она составила план успеха. И мы не можем отойти или что-то вмешаться в план, или интересоваться. Поэтому наша задача – собирать не единомышленников, а соратников по борьбе за MLM. Вот это самое главное. И сделать так, чтобы компания, которая пришла, любая компания приходит, она нас видит в России или в Казахстане, где угодно. Это люди второго сорта. Понятно? Звучит немножко, так скажем, таким. А вот это и самое главное. И надо выяснить, а кто же работодатели из себя представляют, что насколько честны их деньги. Я сейчас не буду говорить языком таким, насколько где они взяли свои деньги. И мы, например, всегда узнавали, кто эти люди, насколько они честны будут с нами. Поэтому 100%. это очень важно понять, где расположено, в Европе или еще где-то. Знаешь ли ты язык этот? Или придет компания и сделает все для того, чтобы было понятно, ясно, чем ты должен заниматься и так далее. Бронислав, вы достигли мировых результатов. Сегодня, когда люди многие пошли в интернет, в инфобизнес, вы открыли свою академию, заработали много денег, у вас достаточно много активов, и вы из одной своей квартиры сделали такой учебный центр, куда со всех стран мира приезжают люди, вы их обучаете, вы показываете им на практике, что нужно сделать. Это такая фабрика звезд Бронислава Крапкина. И зачем вы это делаете? Я об этом не задумывался. Потому что такие дела, какие делаем мы, надо делать без фанатизма. Потому что мы работаем не вот сегодня и сейчас, и сию минуту, и хорошо бы было бы много, и еще вчера, а мы работаем на свое будущее, обеспечить свою старость. И никто не знает, сколько, когда придет эта старость. Наша задача – продлить свое пребывание на этой грешной земле. Понимаете, все это зависит от воспитания. Потому что мой отец это все учение. Ваш отец, Бронислав? Алло. Алло.
Пишите, пожалуйста, видно, слышно меня, чтобы мы сейчас с вами продолжили. Бронислав, будьте добры, еще раз отправьте запрос, и мы продолжим нашу невероятную беседу. Вы знаете, коллеги, Бронислав, как я уже сказал, открыл у себя дома, у него несколько домов, несколько апартаментов, и то, что сказал Бронислав, успевайте к своему прекрасному возрасту создать актив, который позволит вам жизнь сделать такой радостной, счастливой и позволить делать то, что вам именно искренне хочется. Итак, очень важный вопрос. Да, Бронислав, рад возвращению. И он пришел инвалидом, без права работы, а был ни много ни мало, адъютантом генерала Довлатова, казацкий корпус такой вот есть, брали. Вот здесь как раз в тех местах, где сейчас у меня Звенигород, вот Истра, вот он как раз в этих местах и воевал. И подаренные Жуковым сапоги я отдал в музей. Мы долго их хоронили и решили отдать. К чему я говорю? Поэтому отец был спокоен, но мне в 7 лет пришлось работать. В полном смысле слова я выбивал мешки из-под муки. Называлось это мягкая тара. И все, что я натрясу с этих, чтобы без личку были муки, выбивался из сил. 7-летний мальчик. И мы получали эту муку и завалили. Это называлось повалиха. Это как плестер, знаете, было. А потом добавляли туда остатки из маргарина, такая, знаете, белая масса. Меланж он назывался. И на этом мы выросли. Поэтому рахита у нас не было. Как видите, рахита нету до сих пор. Вот. И поэтому и он мне всегда говорил: ничего, сынок, через муки радость. Что бы ни было, через муки радость. И если я что-то делал не так, он мне всегда говорил: ну тебе жить. Вот понимаете, да? А потом отец стал поправляться, и стало легче. Он на костылях ходил, потом палка, потом отбросил и стал экспертом Всесоюзной торговой палаты по мехам. Это был... Бронислав, как вы думаете, вот когда консультанты, партнеры, дистрибьюторы приходят испытывают тяжесть бизнеса, отказы, не подписываются, никто не покупает. И есть такое понятие там, 1000 нет, выдержи первый год в MLM-бизнесе. Как вы считаете, это работает? Это закаляет человека? Домашнее воспитание – это самая главная поддержка. Вот это вот. Это не та поддержка, которую испытывают некоторые женщины, которые пришли сюда. И муж говорит: я же тебе не мешаю, я тебя поддерживаю. Потому что в этом случае это называется поддерживать Пизанскую башню все время. Не считать свою жену личностью. Поэтому быть надо не рядом, а вместе. И только вот когда ты вместе, тогда это происходит быстро. В чате пишут люди, что с вами работали в Гербалайфе, вспомнили вас. Я очень рад, потому что я знаю, что вы тогда создали десятки, сотни и направили на успех в жизни в целом. Быть не рядом, а быть вместе. Фраза, как говорится сейчас, не просто на $1 миллион, а именно отражает вот эту суть. Означает ли это, что многие люди и в бизнесе, и в семье просто стали рядом, формально? Ты с тобой рядом, ты добьешься успеха, ты все сможешь. Тогда я к тебе приду, я посмотрю, как у тебя получится. Понимаешь, ты у меня свое, а чем заканчивается увольнение с работы или так далее, и имеют много профессий. Ну, например, я таксист, я каждый день привожу, а я всегда спрашиваю таксиста: это единственная ваша профессия? Он говорит: а что, чем вам не нравится профессия? Я говорю: да мало ли что, такой, как я говорил, подснежник выскочит, или вы в него, или он. У меня все схвачено, за все заплачено и все далее. Я говорю: это хорошо.
А так ведь можно просто пострадать и машина, и вы, и так далее. И можно сесть. Чем жена у вас занимается? И вот так мы постепенно готовили к людей к вступлению в это интереснейшее, важнейший этап жизни, когда еще ты молод, и жизнь впереди, еще неизвестно, что Господь Бог дает. Бронислав вам передает Виталий Сокур. Привет от молодого из Team Herbalife. Вот Я читаю просто чат. Помню его, но это причина была уйти из Herbalife, потому что GET переводится Global Expansion Team или команда глобальной экспансии. Это заставляло нас подумать, а что же они делают у нас? Что они от нас будут вывозить? Одни хотят лес, другие нефть и ресурсы. И я понял, что они хотят вывести наше стремление, жить по-другому. Поэтому, когда я говорил с человеком, могло 2 встречи пройти, они не знали, куда они идут. Бронислав, у вас неимоверный опыт. Скажите, пожалуйста, можно ли утверждать, что каждый человек, приходящий в MLM-бизнес, добьется успеха? Если он приходит своими ногами, своей головой, в которой есть мозги. Наша задача превратить эти мозги в состояние ума, дать знания. Как говорил Кеха, вот сюда, в подсознание. И от этого зависит все. Чем больше, а мужчине тем более еще нужно в живот, потому что женщины всегда говорили, мужчины – это какие-то, мужики – это непонятно, у них черт в животе. Вот черт в животе или пиво, непонятно, надо набить туда знаниями, чтобы тебя распирало от этих знаний, чтобы ты мог делиться. Все вносить в себе нельзя. Надо делиться с людьми, потому что это… И мне не важно было, тогда я еще понял, что мне не важно, из какой компании. Это компания сетевого маркетинга. А это не всегда MLM. Когда мы говорим MLM, он еще не пришел. Он придет, сейчас, если считать, с 92-го, это прошло у нас… Он придет. 28 лет. 40. Столько водил Моисей свой народ из рабства. С Египта выводил, чтобы забыли, что такое раб. Вот как интересно, оказывается. И это придет, осталось немножко. Поэтому я интересуюсь молодежью. Поэтому здесь есть молодежные движения. Вы помните, как первый раз мы выводили на «Мама улица» вот это вот все. Тогда я обратился ко всем, что все сидящие в зале беспризорники, брошенные своим народом на произвол, которые потеряли работу и так далее. И только вот то, что приходит сейчас, и дает возможность подняться нам из колен. Бронислав, вы затронули уникальную тему, «Мама улица», которую мы благодаря вам провели в Лужниках, в киноконцертном зале «Россия». Дайте мне 5 И секунд. дайте мне 5 секунд. Я просто хочу принести один артефакт, чтобы показать нашим зрителям. Буквально 5 секунд. Я не знал, что вы будете об этом говорить, но вот такой, уважаемые коллеги, журнал «Секрет успеха». И на этой странице многоуважаемый Бронислав Крапке, который прекрасная статья
И я напомню, что в этом журнале, на этом мероприятии, которое мы проводили вместе с Брониславом Крапкиным, здесь есть одна статья очень интересная. Значит, сейчас буквально секундочку. Бориса Березовского. И я расскажу некую историю, которая правдивая. Это мероприятие мы проводили 2009 год. Бронислав 11 лет назад. И тогда начались гонения на Бориса Абрамовича. «Мама улица» было организовано мероприятие в помощь беспризорных детей, которые находятся на территории России. И в этот момент начались гонения на Березовского. И навстречу приезжает тогда замминистра МВД. И когда он увидел этот журнал, а мы их напечатали 5000 штук, и он увидел эту фотографию, и он просто сказал, это что? Ну вы понимаете, политика. И мы тогда эти 5000 не раздали залу. Мы думали, что сейчас все закроется, сейчас это мероприятие. И когда сейчас вы рассказываете об этом, я просто вспоминаю и думаю, что какие мы счастливые с вами, что мы в этой индустрии и не думаем о политике, не обсуждаем спорт, не обсуждаем вероисповедание, а направляем людей на успех. Бронислав, вы очень много контактировали с людьми-легендами. Марк Хьюз, Леня Вазбейн, Большой Эл, Мой учитель. Изя Кляйн. Где он написал, когда мы ему рассказали о его компании, он сказал, я сказал, это правда или нет? Он сказал, что если я тебе скажу, ты отсюда уйдешь. Я говорю, и так уйду, когда придет моя компания. Поэтому в жизни все бывает. И он написал мне, Брониславу Великому, славу и почет. А Марк Хьюз вызвал меня в Австрию, чтобы со мной поговорить, почему люди из России за шаг до президента вдруг отказываются от денег. Это им непонятно никогда, так как непонятно, что это за математик, который, получая Нобелевскую премию, не приезжают за ней. Они нас не поймут никогда. Мы для них всегда загадка, и они будут бороться за наш потенциал российских людей. Здесь очень важно понять вот это вот, кто мы, зачем мы пришли сюда, продавать, потреблять ли, зарабатывать или получать за вложенный труд. Вот это очень важно понять, которая в дальнейшем будет кормить мою семью. И наша задача после себя оставить след. Не наследить в этой жизни, а оставить след. Поэтому надо спокойно к этому делу. Мы с вами не кто-нибудь, мы сами себе определились, мы просветители. В МЛМ есть авторский гонорар, остаточный доход, о котором так много говорят? Ну, есть, конечно, а как иначе? А на что бы? Я никого уже 10 лет не подписываю, мне это не нужно. Потому что нельзя быть богатым в нищей стране, пока есть вот эти вот минимальные пособия. Поэтому самое главное надо знать, помоги ближнему, помоги ближнему. Мне стыдно заходить в магазин, где я могу купить все, а другой не может купить и заплатить за молоко, бутылку и хлеб. Мы не стяжатели, мы аскеты, мы воспитанники, вот наследие наших дедов и отцов. Понимаете? Мы не можем по-другому. Нам не много, нам нужно наше. Как сказал Планше, это слуга Д'Артаньяна, сколько не съешь, съешь один раз. В этом заключается все в жизни.
И если рядом будет человек из другой компании, мне все равно, но он живет в России, и чем больше людей материально обеспеченных, не богатых, но материально обеспеченных, которые знают, что у них есть на завтра, на послезавтра, и надо просто пополнять это делать и делать добрые дела, поднимать других людей, все будет в порядке, наша страна будет очень богатой. И мы всегда думали о том, что раз мы платим налоги, значит, мы кормим этих людей. 6% не так много. И от себя я с удовольствием. Да поэтому, но не у нас еще в России нету наших доморощенных людей, которые бы стали меценатами. Я не слышал, чтобы люди, которые много получали, строили, как Морозов. У нас всегда были купцы первой гильдии, второй гильдии, третьей гильдии. Были промышленники, фабриканты, но не было у нас бизнесменов. Поэтому мы с вами открываем свое дело при них, зная, что они заработали честно, что завтра не закроют, и мы опять останемся ни с чем. Вы знаете, я потом нашел подтверждение своим словам. Если кто записывал, говорит, ради Бога. И я записал тогда. Я был так, что мы сами... Я, во-первых, написал, что бизнес – это состояние мозгов, а дело – это состояние ума. Это разные вещи. А потом я увидел вот это вот и записал. Вот это было давно, очень давно. Употреблять иностранные слова, когда есть равносильное ему русское слово, значит оскорблять и здравый смысл, и здравый вкус. Виссарион Григорьевич Белинский. Почему-то все люди только станут мало-мало берут в кредит, покупают себе смокинг и называют себя бизнесменом. А разве деловой человек это просто? Поэтому скромнее надо быть. Понимаете, не плясать от счастья от этих цифр, потому что а мы тогда знаем, это сейчас мы просто на расстоянии вытянутой руки от этих людей. А раньше же мы как? Чемодан в руки, ноги и вперед. Где? Ну, куда заносит судьба? Будь то... Бронислав, как вы считаете, вы лично знакомы с Большим Элом Том Шрайтером? Его знаменитая фраза «4 сезона». Как вы думаете, сейчас время делать бизнес в MLM? Или все-таки MLM рассасывается? Вы знаете, не только они идут нам на уступки, они меняют план успеха. Они работают под нас, потому что потерять обученных людей – это самое трудное. И компания, в которой я последний раз был, какой-то однажды мы поехали помогать, где был в Индонезии, где был волна всех захлестнула, мы поехали туда, помочь этим людям. И наша компания оставила весь экипаж самолета на период экстраваганзы, или как ты считаешь, как вы называете там. Это не важно как, потому что мы золотой фонд России. Нас терять трудно. Жизнь. Поэтому мы пришли сюда поправить свои материальные положения. И поэтому для этого надо все-таки знать очень историю и поэзию. Я хотел бы прочитать, например, и я начинаю всегда с стихотворения. Сейчас я очки беру. А я не так знаю как. Хочу прочитать стихотворение. Давайте так, начнем с поэзии. Одно лишь время следует беречь,
Не дай его украсть минутам неги, пустым мгновением бесполезных встреч. Всю жизнь свою в делах проводим, но не полезных большей частью, а дурных. Затем безделье, а на остальное годами не выкраиваем миг. Ты назовешь кого-то из знакомых, кто бы знал, что умирает каждый час. Ведь смерть не предстояние страшной комы, а в кашу ежедневно и сейчас. Все нам чужое, только временно, а мы его совсем не бережем. Любой знакомый подставляет чашу, а мы ему по краешек нальем. Стараюсь избегать подобных писем. Зачем перемывать в них дребедень? Тем менее от завтра ты зависим, чем лучше контролируешь свой день. Бронислав, Я попрошу вас эти стихи, и мы в наш чат обязательно выложим. Если можно вас не в плане перебить, потому что я знаю, что вы алмаз, такой бриллиант знаний, и в чате люди уже прям спрашивают, кто этот уникальный человек. Подписывайтесь, пожалуйста, на Бронислава. И также был вопрос, а Бронислав нашел свой проект? Да, Бронислав нашел свой проект. Он работает успешно в компании Oriflame. И если позволите, Бронислав, я буквально несколько слов расскажу про наш клуб, который мы начали и продолжаем с вами на протяжении уже долгого времени. VIP-MLM.com. Или в топ-линке вы можете найти всю информацию. Мы проводим мероприятия, и одно из самых больших грандиозных мероприятий в Москве 5 сентября в Крокус-Сити. Более 5000 MLM-предпринимателей. И наша задача, когда я говорю наши, это лидеры, и плюс Ламара Жабина, которая основала этот клуб, мы продвигаем MLM-лидеров, технологии, именно те действия, которые приводят нас к успеху. И у нас с вами осталось еще 10 минут. Если позволите, я буду задавать вопросы, такие блиц-ответы. Сейчас, когда приходит к вам человек, на что вы обращаете прежде внимание? Продукт, идея, маркетинг или что-то другое? Мне это все не важно. Я его прошу только об одном. Расскажи о себе. И уточняй. Вот это самое главное. Понять, что хочет человек. Потому что компания предлагает очень много разного. И вот эти продажи и эти рекрутирования, они затмевают самое главное. Вот это вот дальнейшее существование, за которое тебе платят деньги, платят за... Компании платят за обучение тех людей, которых ты имел неосторожность за собой повести. И деньги-то мы, оказывается, не зарабатываем, а получаем за вложенный труд и получаем деньги за педагогическую творческую деятельность. Это я, слесарь-монтажник в прошлом, стал педагогом или наставником, или оплайном, или даунлайном. Так что вот это все надо знать. MLM-бизнес – это тяжелый бизнес? Вы знаете, это работа с людьми. Это каждый раз работа с людьми. Поэт Вишневский сравнил нашу работу с работой палача. Он говорил, палач не знает воздуха, но все-таки, черт возьми, работа-то на воздухе, работа-то с людьми. Вот надо понять, какой это труд. Надо дойти до каждого человека и его как в кассу куда-то отвезти. То ли это потребитель, то ли это продавец, или это человек настроен на будущее свое и не живет одним днем. Сегодня много. Сразу купить квартиру, набить ее деньгами, а потом трястись, как старый еврей, знаете, жил, дрожал, и умирал, дрожал. Поэтому в жизни это совершенно другое.
MLM-щик – это человек будущего, другой совершенно формации. Это личность. Это не дистрибьютор, не консультант, не директор, не золотой. Сегодня ты лидер, а завтра ты, как говорил наш знаменитый этот самый музыкант, а завтра ты другой человек в кинофильме «Выборы». Не может быть человек так, а потом вдруг упасть, а потом опять догонять и делать. Подскажите, пожалуйста, когда человек не получает того результата, о котором он мечтает, что вы можете сказать? Поддержку или, может быть, в критику таким людям? Вы знаете, они получают результат, потому что замахнулся на многое. Он сразу людям, мы приходим, говорит, создай коллаж мечты. Какая у тебя мечта? А не с этого надо начинать. И начинаются фантазии, социалист-утопист, он хочет много, сразу еще и вчера, а надо начать с целей. От цели к цели, от цели к цели. Я могу сейчас рассказать, что я про свои мечты никогда не рассказывал. И даже на академии я не сказал. Я сказал, у меня цель сейчас вот собрать команду соратников. Ну, по-разному это было. И я когда цели добился более-менее и понял, что мне уже 70, я решил, конечно, осуществить свои мечты. Я поехал в Липецк. Целый месяц я сидел там. И мне сказали, а что ты сел там? У младшего Чувикина, у Коли. Я говорю, у него 4 детей, одна в корзинке. И когда мы беседовали, она стояла на столе, кормящая мать. И я не уехал, пока не стали бриллиантами и директорами. Тогда я сказал, на сегодня приемы закончились. И поехал осуществлять мечту. Мне было 70 лет. Какая же у меня мечта? Они говорят, что случилось? Мы поехали в Липецк, ничего не нашли. Поехали в Воронеж, ничего не нашли. Поехали на Курск, и вот там мы нашли то, что искали. Мы готовились целый день. И я вместе с молодыми ребятами в 40-градусной жару готовился к своей мечте. И все сказали, мы с тобой. Она покормила грудью свою девочку, которая уже много лет, уже много, 10 и раньше. И мы поднялись в воздух. Здорово. Бронислав, сколько стран в вашем активе путешествий? Ну, если считать не по несколько раз, 72 страны. Ребята, 72 страны. Вот, для меня, Бронислав, вы как икона, к чему можно стремиться и в 70 плюс лет как жить, как думать, как говорить. Как говорить. Мне было 80, я тебе выслал 80, и в этом году уже 81. И, как обещал мне Стик Стэн, есть такой профессор знаменитый, который вот wellness от Airbnb сделал, он мне обещал 120. И я тут недавно включил, и тут сколько мне лет было, оказалось, вы знаете сколько? 59. Да. К чему говорю? А к тому, что нужно рассчитывать на очень большой карт-бланш, который вам отпустил Всевышний. Бронислав, я знаю, что у вас все друзья. У меня два вопроса. Вы очень многим людям помогаете. Финансово помогаете. И даже те люди, которые вам говорят, мы вернем тебе деньги, и они не возвращают. Как вы научились отпускать это? Вы знаете, когда нам говорили, если не хочешь потерять другое, дай ему взаймы. Так всегда говорили, так и придерживались многие. Я считаю, что это не совсем правильно. Потому что когда у тебя есть
доходы, надо делиться с теми людьми, которые приходят и нечем ее накормить. И знать, что когда ты отдаешь, ты потерял. Потерял, значит, нашел человека, который будет верить, что есть тут материальные блага в компании. Значит, это возможно. В жизни это большая штука. И если ты даже что-то не приобрел для себя, это не имеет никакого значения. Но зато ты сделал то, о чем мечтают многие. Ты стал меценатом. Но самое главное меценатство в тебе. Я никогда не провожу вот этих постсоветских, знаете, вот этих заковык, планерок, оперативок, презентаций. Потому что я считаю, что презентация от слова презент, а это в переводе называется подарок. А подарок на встречи или беседы – это ты, и приходит на тебя. И от того, кто ты, и будет расти твоя организация, приходит на личность. А как я говорю, когда ты личность, обязательно откуда-то появляется наличность. Когда ты личность, появляется наличность. Бронислав, несколько советов по управлению большой командой, где много разных людей, где много разных характеров, где много конфликтов. Значит, мой совет никогда. Сетевик не должен давать советы, он должен дарить возможности. А возможность – это твоя компания, когда иногда скрывает самое главное в этой жизни. Когда человек становится не каким-то там бриллиантом или исполнительным директором, а что он из себя представляет. Насколько он человек, который может отдать, или, как мы говорили, последнюю рубашку. Потому что все с собой не заберешь. И я сейчас с дочерью, и я оставляю после себя этот след. Я знаю, что они не будут ходить с протянутой рукой. Это значит, да, доучатся ребята в институте, в школе. Там у старшей дочери то же самое доучатся. Но все время будут происходить какие-то с тобой такие посылы, из-за которых у тебя есть желание дальше дарить людям радость. Вот это вот самое главное. Очень часто в сетевом бизнесе я на своем примере знаю, что когда ты делаешь большую карьеру, ты ущемляешь время своих детей. Командировки, поездки, презентации, звонки. Как вы порекомендуете, как вы посоветуете, как распределять время? И считаете ли вы, что дети, ради которых мы это все делаем, все-таки нужно больше им внимания уделять? Или же по судьбе они сами найдут свой путь? Ты знаешь, я никогда не заставлял. Я считал, что они имеют право выбора. Они все у меня программисты и так далее. Но когда тебе программист не получает должного за свой титанический труд, а я вижу, что это такое, это сидячая работа, ну вот это понятно. И когда нужно ехать черти куда для того, чтобы кто-то тебе заплатил, это серьезное дело. Но сейчас я уже сам заказы не делаю. Это делают мои дочь, зять. Они берут у меня все то, что я им скажу. Они иногда предупреждают: пап, не делай много заказов. Потому что, оказывается, появились люди, которые захотели то или это. И я знаю, что они не будут никогда голодными. Это большое подспорье, когда ты можешь дать своему ребенку все то, что он захочет. Как вы считаете, фраза «не ловить рыбу за других», ну, давайте возьмем консультантов, а научить их ловить рыбу. Что в этот смысл вы вкладываете? Потому что человек, который приглашает людей,
он приглашает из своего окружения. И поэтому вмешиваться в этот процесс его людей не надо. И есть точные правила в сетевом. Найти клиента и быстро его потерять, в кавычках. То есть спросить, а что ты хочешь, расскажи. И вот отнести его к той категории, одним надо мало для того, чтобы рассказать, как получить заказ, другим надо, как продавать. И поэтому целые трактаты мы здесь записали, что такое торговля вообще, что такое продажи вообще, правила. Мы изучили то, что должны преподавать в наших компаниях. Они сами не знают того, что знаем мы. Это целые трактаты мы изучили. Для того, чтобы даже заниматься продажами, я понял только одно, что есть продажи, а есть искусство продаж. И наша компания отличается только тем, что у нас отсутствие этих продаж, потребление своей продукции. Поэтому я не согласен с Кийосаки, который говорит, что нужно в кого-то вкладывать и получать дивиденды. Я буду вкладывать в свою компанию, в свой продукт. И буду иметь здоровье в своей компании. И помогать компании, ну вот как мы только можем. Она выполняет все, что она говорит. И уже столько раз меняла она свой план успеха, чтобы не потерять людей грамотных. Придет время, нас будут искать с фонарями, со свечками, с прожекторами, с миноискателем, где найти сетевика. Потому что надо найти такого человека, который не стяжатель, и который не будет жить за печкой и последний съедать у своего клиента и ждать, когда ему оплатят. Никогда никаких не ждать посулов от тех людей, которых ты позвал. Помочь, да. Но не Бронислав, Я преклоняюсь, благодарю за время, за опыт, за мудрость и за и желание, за желание оставить вокруг себя и внутри себя именно тех людей, которые добились не просто успеха, а поняли смысл. Уважаемые коллеги, уважаемые зрители, подписывайтесь на Бронислава в в Инстаграме. Инстаграме. Сделайте скрин сейчас, выкладывайте, отмечайте Бронислава меня. И Желаю здоровья, счастья. У кого будет возможность, приезжайте 5 сентября в Москву. Здоровье, я говорю, что я разве вам жаловался? Потому что я сейчас чувствую себя лучше, чем 40 лет назад, когда мне сказали, что я инвалид первой группы без права работать. Я хотел бы многим сказать, ну отнимите от моей цифры 80 хотя бы свой возраст и скажите, как вы проживете до моих лет, а я уйду дальше. Потому что жизнь – это самое главное, зачем приходит сетевой маркетинг. Спасибо. Благодарю вас. Всех благ вам, ребята. Всех благ, ребята. Я в час Алмата. Классно. Супер. Всех благ. Всех благ, ребята. Всех благ, ребята. Всем большущий привет. И вы сделали правильный выбор, что выбрали компанию, которая с вас ничего не имея, дает вам столько. Спасибо. Спасибо. А это